стихотворение называется «8 марта». Оно посвящено нашим любимым женщинам. С праздником солнца всех женщин земли. Руки весне март веселый развяжет. Пусть к вам летят слов моих корабли. И обо мне все, что знают, расскажут. Как я порой вас сердечно люблю. Как мы друг друга теплом согреваем. Как о прощении Бога молю за те грехи, что любя совершаем. Как опьяненный любовным вином, я вам читаю стихи свои просто. Вы пробуждаете в сердце мое нежные рифмы для этого тоста. Верьте, любите, ведь молодость миг, солнце любви золотая оправа. Я вас люблю, а стихи моих книг яркий салют из души.